администрация района еженедельно проводит прием граждан, куда может попасть любой желающий, по предварительной записи. Вопросы, с которыми приходят кижачане, самые разные. Во вторник на этой неделе к Илье Букалову записались старосты деревни Храбки. Надо отметить, что Клавдия Новикова совсем недавно, 21 мая, сложила с себя полномочия старосты, а Александр Панин был выбран на эту должность путем голосования на общем собрании. Вот они и заглянули к главе администрации района, познакомиться и поделиться своими переживаниями. Поступило предложение от соседней деревни Грибанова, что выбрать одного старосту на две деревни. Все, значит, участники собрания, все проголосовали за. Близость деревни Храбки и Грибанова друг к другу накладывает свои отпечатки. Жители каждой из деревень волнуют схожие вопросы. Часто проблемы одинаково касаются как одной, так и другой деревни. Далее мы с каждой улицы предложили выбрать человека в инициативную группу, чтобы мне оказывали помощь, естественно, с помощью, со своими проблемами, все, чтобы для меня была доведена определенная помощь. Вот, люди предложили всех товарищей, которые там на местах все знают, все люди работают, все обладают какой-то определенной информацией. По этому вопросу все. Далее, значит, что мы обсуждали? Вопрос карьеры, да. От жителей, извините, я вас перебью, от жителей поступило обращение в наш адрес, в адрес. Наш адрес не поступал. Надзорных органов поступало обращение с просьбой как-то остановить, что ли, этот процесс. Вот мы вчера были на сходе, никто ничего не жаловался. Никто ничего не делает. Я не знаю, вот откуда это идет. На предыдущем сходе мы этот вопрос обсуждали. Но кроме как до скандала, ничего хорошего, решения никакого не приняли. Да, только там переругались многие все между собой. Значит, было решение пригласить специалиста, который жителям бы всю эту тему разложил, рассказал. Приехал главный геолог Каленов. Вот, он все на пальцах, на словах все рассказал, показал, у кого были конкретные вопросы, он все объяснил. Значит, жители нашей деревни интересовал один вопрос. Вода. Да, вода. Он объяснил, что проблем с водой не будет. Уровень воды останется в деревне. И интересовало еще, что останется карьер пустой, потому что под мусор боялись, что мусорка опять у нас будет в этом карьере. То есть кто-то умышленно, что ли, распространял? Но... Я так понял, что да. Это же обводен карьер, если да. будет он, в принципе. Люди путают нашу действующую свалку с новым карьером. Люди сразу карьер, значит, мусорка. Каленов, обладая своим познанием, он все объяснил, все рассказал. Вновь избранный староста проживает в Кижачском районе около 30 лет. Он знаком со всеми жителями и со всеми сложностями, с которыми сталкиваются деревенские. В планах у Александра Панина плотно работать с депутатом сельского поселения, который должен отстаивать интересы деревенских, входящих в его избирательный округ. На данный момент эта работа ведется слабо. Ему нужно больше внимания уделить двум населенным пунктам, проблематике этих населенных пунктов, и совместно с администрацией сельского поселения и района пытаться их решать. В ходе встречи обсудили и работу местной администрации, наметили пути дальнейшего взаимодействия.